Пливучи дніпром чи блукаючи прибережними схилами хортиці, ми бачимо гранітні виступи, що часом піднімаються над рівнем води на 40-50 метрів. Для пересічних громадян більшість з них безлегій камінні брили, котрі не становлять жодного інтересу. Про те, що деякі з них мають свою назву і історію, знає далеко не кожен. А про те, що якісь з цих скель не тільки використовувалися нашими пращурами як календар, а можливо й пов'язані зі славнозвісним англійським стоунхенджем чи єгипетськими пірамідами, самі дослідники дізнаються лише зараз. Раніше цей суходіл, що наразі є частиною правобережного запоріжжя, був окремим островом, котрий врізався у води Дніпра поруч зі своїм більшим братом Хортицею. Після небувалої повені, що затопила меноніцькі будинки, німці з'єднали два береги штучною дамбою. Ймовірно, саме це в майбутньому і стало причиною прохолодного інтересу дослідників до цієї місцини, адже здавалось би, що може бути цікавого у цій землі, коли поруч через річку скупчились знані історичні пам'ятки національного заповідника. А ця територія тривалий час приховувала свої таємниці, які лише зараз із першими туристичними маршрутами відкриваються нам. Одним з таких секретів сивої давнини є ця, на перший погляд, нічим не примітна скеля. Це граніт, хартіцький граніт. Його приблизний возрост по справочникам порядка двох мільярдів років. Тобто, це одні з старих скал. и горных массивов на нашей планете. Хортица в северной части, как вы видите, вся состоит из гор скалистых, иногда порой напоминающих крымские горы. И вот это вот место, оно тоже состоит полностью из гранита и очень необычно. Необычно чем? В первую очередь оно необычно своей внешней формой. Как вы видите, вот за моей спиной находится скос ровный, ровный, ровный. Казалось бы, искусственного или ручного, ручной обработки. Но, скажем так, достоверно происхождение этого наклона установить невозможно. Но, скажем так, для чего это могло бы быть использовано? Как известно, часы были изобретены относительно недавно, но нашим древним предкам приходилось все-таки как-то вести летоисчисление. И славяне использовали солярный солнечный календарь для определения летоисчисления своего. Для них очень важно было знать день летнего солнцестояния, дни равноденствия осеннего весеннего, зимнее солнцестояние. И вот это вот мегалитическое строение э, является ничем иным, как э, э, палеообсерваторией. Найвідоміша палеообсерваторія України розташована в Івано-Франківській області. Це печерний комплекс скелі Довбуша, про давнє язичницьке святилище. На сьогодні пам'ятка приваблює туристів не тільки з України, а й з усього світу. Можливо, в майбутньому Дніпрова скеля теж стане об'єктом паломництва. Паліобсерваторія це скажімо так, доволі таке цікаве сооружение, которая использовалась для определения и прогнозирования даты и места восхождения Солнца в дни солнцестояний. Как я уже сказал, четыре раза в году. Весеннее, летнее, осеннее и зимнее. Данное строение, скажем так, заточено под определение дня летнего солнцестояния. Как это работает? Вы видите данную тропу, высеченную в скале. По этой тропе человек, скажем так, волк, который знал особенности астрономические, мог пройтись и с точностью до нескольких дней определить, когда же наступает день летнего солнцестояния. Вы спросите, как уходящая вдаль за горизонт тропа упирается в северную часть северный конец острова Хортица и правый берег Днепра. На данный момент мы видим здесь мост и строение Днепрогесса, но еще несколько тысяч лет назад этих строений не было. И на горизонте виднелось две скалы: в народе они называли Скала любви. І скала «Богатырь». Під час будівництва Дніпро Гесу скелі Любові і Богатир були підірвані. Так був зруйнований древній візир цього природного астрономічного приладу, завдяки якому під час літнього сонцестояння можна було побачити, як між двома скелями сходить сонце. Ви можете в цьому обіді самі, прийдя в наши дни на это место в день летнего солнцестояния и встретить восход солнца 21, 20, 22 числа месяца июня. Вы увидите, что солнце по-прежнему восходит между островом Хортица и правым берегом Днепра. Завдяки компьютерному комп'ютерному моделюванню Денис Васильєв створив схему, де зображено, наскільки точно працювала ця палеобсерваторія, Прогуливаясь по тропі, можна было, как на визире увидеть, сонце встає ближе к хортице, либо дальше от хортице, и только находясь в самом начале, вот здесь две скалы, которые под углом сходятся можно было определить точно, что это, этот день является днем летнего солнцестояния. Именно находясь на сходе этих двух поверхностей, Солнце взойдет точно в заданном месте. Можно себе представить, как на этом месте проходили ритуалы летнего солнцестояния, когда люди каждый день выходили встречать и, наконец, объявленный волхвом или жрецом день наступал. Обряды скатывания огненных колес с горы, это известные языческие обряды. В розпал літа в кінці червня відзначають свято Купали, сонце в цю пору у повній силі, але з того часу настає поворот до осені. У ніч купали здійснювали такий обряд: колесо, огорнуте соломою, запалювали і спускали згори. Вогняне колесо, що котиться, знаменує сонце, котре сходить з колишньої своєї висоти. Зі статті міфологічні уявлення слов'ян. І зараз на вершині цієї палеобсерваторії можна знайти чимало червонокнижних рослин: кувил, гранітні тюльпани, молодило, більш відомо у народі як кам'яна троянда. Краєзнавці припускають, що у давнину тут могли збирати трави і квіти, котрі використовували не тільки у знахарстві, а й у магічних практиках. Также здесь... Возможно, произрастание различных трав, которые собирались для приготовления различных снадобий, скажем так, буйство первоцветия, буйство нашей степи. Оно все способствовало тому, что на это место превращалось в сакральное место. И, возможно, наши предки больше вкладывали смысла в понятие сакральная хортица. Так как время и время исчисления это довольно серьезная штука, и с точностью определять время могли не все люди. Хортица, как известно, одно из сакральных мест не только для Украины, но и для Европы. И очень огромное количество святилищ, с астрономическими функциями на сегодняшний день находят ученые национального заповедника Хортица и другие историки и краеведы. Проблемами выучения обсерватории занимается археоастрономия. Археоастрономія наука, що сформувалася у другій половині ХХ століття, предмет її вивчення, астрономічні уявлення людей давнини. Вона поділяється на власну археоастрономію, що вивчає археологічні пам'ятки і стародавні артефакти для пошуку в них астрономічного значення і етноастрономію, що розкриває космологічні і космогонічні уявлення стародавніх за фольклорними та етнографічними даними, а також при вивченні деревні. Археоастрономия. Статья с Википедии. Эта наука возникла а, на стыке а, археологии и астрономии. Используются достижения и находки в обоих отраслях знания и то, что не могли трактовать правильно астрономы или археологи, они могут это трактовать при, в процессе общения и дополнения информации друг друга. Чи зникла у наших пращурів необхідність у використанні природного астрономічного приладу? Адже із плином часу і новими надбаннями цивілізації люди могли вигадати більш досконаліші й зручніші використання засоби фіксації календарних днів? Звісно, що проблеми лятврівні літо... зчислення козаки теж займались. И есть записи о том, что в Запорожскую Сечь был направлен астрономический корпус артиллерийского, артиллерийского полка. Ученые математики занимались исчислением проблемой исчисления времени и нанесения географических координат. И вполне возможно, что этот объект, если могли показать, они его использовали для определения широты либо угла данной местности, потому что изобретение компаса... Это хорошо, но э, помимо компаса нужны еще астрономические приборы, позволяющие э, в поле э, определять э, координаты, то есть определять широту и долготу местности. Собственно, данный, да, данный объект э, по углу э, восхода Солнца над горизонтом э, позволял определять э, широту э, данной местности. Очень интересный момент – это совпадение угла наклона этой плоскости этой астро с широтой нашей местности 35 градусов. То есть это практически полное совпадение и Ну, більше задає вопросов, чем дає ответов. Откуда такі То есть очень, очень много фактів, накладывающихся один на один. Цей об'єкт цікавий кількома властивостями, що сприяють зручним астрономічним спостереженням. Скеля, котра перпендикулярно впирається у гранітну палеобсерваторію, вказує на день зимового сонцестояння. Коли небесное светило отхиляется на северный схід, Древние люди знали, как э, эти дни определять. И вот это вот, все вот эти сооружения, они абсолютно не случайны. К тому же, если подняться вот из этой балки на гору и продлить... Э, скажем так, линию вот эту вот за горизонт, за нынешний микрорайон, то можно наблюдать и другие астрономические объекты и события, которые происходят над данной местностью. Я уверен, что этой палеообсерватории пользовалось огромное количество людей и племен, населявших данный остров. Я говорю именно остров, потому что буквально в 20 шагах от этого места начинается искусственная дамба, которая была насыпана в менонитский период после наводнения. И остров Малая Хортица стал частью нашего с вами материка, то есть правого берега. Что еще интересно, это то, что э, данный, если взять планетарный масштаб и э, сделать замер до э, известного нам Стоунхенджа или до э, известных нам пирамид египетских, то расстояние э, в обоих случаях будет составлять порядка 2700-2800 километров. То есть они образуют равносторонний треугольник. Что, заметьте, как бы Просто совпадение, или что-то за этим стоит гораздо более важное и глубокое. Возможно, эта сцена приховывает еще одну тайну, разводить которую интересно будет не только историкам и исследователям Запорожьего края, а и религиознавцам. На данный момент уровень вод Днепра гораздо выше, чем он был несколько тысячелетий назад. И если присмотреться к дну, Днепра в данном месте, то мы увидим большой плоский камень в месте схождения этих двух скал. Возможно, это был алтарь, либо жертвенное место, где происходили какие-то обряды. То есть в связи с подтоплением берега воды поднялись, и этот камень скрыт теперь под гладью воды. Але в древні времена я более ніж уверен, що на ньому какие якісь обряди, і не случайно он тепер скрит водами нашого Дніпра. На сьогодні скеля становить більший інтерес для рибалок ніж для науковців. Лише останні пару років за ініціативи Дениса Васильєва тут був прокладений туристичний маршрут. Данное место было найдено и описано в 1984 году местными краеведами Владимиром Николаевичем Шавкуном и Юрием Велиновым. Они написали об этом статьи в местные газеты, чем привлекли внимание общественности. Но не зная нашего края, люди прогуливаются здесь и даже не замечают вот этих вот замечательных сакральных мест Хортицы. То есть они живут в замечательном месте, но этого не замечают, не осознают. Когда же я прихожу сюда прогуливаться со своей семьей, э, с детьми, э, постоянно возникают какие-то интересные истории. Мы попадаем э, на астрономические события. Каждый год мы встречаем летнее солнцестояние именно здесь. Э, это очень замечательное время, когда э, ты с друзьями, с вечера ожидаешь этого восхода солнца и большинство из них не верит что солнце может войти взойти в этом месте и до последнего момента до лучика никто не верит но когда это происходит у всех счастье на лице рисуется и вот солнечные лучи согревают своим теплом ожидающих Поруч із Запорізьким регіоном, під містом Павлоград Дніпропетровської області, існує ще більш унікальний об'єкт під назвою Мавринський майдан. Дослідники висунули кілька версій про його походження. Він розглядається як козацька оборонна споруда, в селі Троварня, Святилище і Астрологічна обсерваторія. Дізнатись, коли починається той чи інший сезон, а в цілому, новий річний цикл, далекі предки могли за рухом сонця місяця зоряного неба. Для цього використовувались щербини підкови Сонце заглядало в ці отвори під різним кутом. А по центру в дні осіннього і весняного рівнодення. Спостерігали схід або захід сонця над яким-небудь орієнтиром, який показував на точку сходу або заходу сонця в моменти весняного і осіннього рівнодення, зимового чи літнього сонцестояння, і оголошували про початок нового сезону зі статті Лариси Охотник, таємниці Мавринського майдану, журнал «Борис Тєн», 2002 рік. Зайдя в середину э, этого объекта, вы можете наблюдать огромное количество астрономических событий, так как э, по краям этого э, Майдана... Расположены расщелины просеки, какие-то углубления, которые по градусам четко распределены. То есть на день зимнего солнцестояния, летнего солнцестояния, весеннего, осеннего, разные ориентация по сторонам света. Таких объектов, скажем так, для Археологов они мало чего могут э, значить, но э, для э, астроархеологии -э, это огромные э, кладези знаний, так как они были сориентированы э, за много-много лет э, до сегодняшних изысканий, и можно исчислять э, точное время по отклонению э, сторон, или по восходу солнца, ведь известно, что происходит отклонение на несколько градусов за тысячелетие. Собственно, и возраст вот этого палео... палеообсерва... этой палеообсерватории возможно вычислить только по отклонению в несколько градусов за тысячу лет. Более точного даты исчисления построения этого объекта ну, вычислить невозможно. Поруч із гранітною палеобсерваторією існує ще одна дивовижна скеля. Невідомо чи мала вона практичне значення для наших пращурів, Проте завдяки своїй незвичній формі цей хортицький сфінкс привертав особливу увагу ще німців-менонітів. Хортицькі граніти, так як і не древні, то. и самые загадочные, то люди испокон веков искали в отражении камня, в его формах, как в калейдоскопе в детском, какие-то фигуры, какие-то вот события, личности, какие-то объекты, важные, касающиеся их жизни. И интересные вот эти вот как бы, эти ребусы каменные, их можно и сейчас разгадывать. Вот за спиной у меня находится скала, по форме напоминающая либо кабана, пьющего воду. Такую, такую вот легенду придумали пришедшие сюда минониты. Скала называлась Швайнкопф. И если вы посмотрите, вот это вот ушко, наверху потом подлобья нос и рыльцем он как бы пьет воду из днепра. вот такая вот скала напоминающая кабана пьющего воду вот одна из легенд и если считать что от днепра да от хортицы до египетских пирамид 3000 километров, провести аналогию Днепр, провести аналогию нил, то мы можем увидеть за моей спиной эту же самую скалу, но в форме сфинкса сидящего. То есть лапы впереди, грудь и высоко поднятая голова. Вот еще раз посмотрите на очертания камня, вы увидите вот эту четкую сфинксообразную фигуру. Приписувати геологічним утворенням звіріне походження, поширений мотив у фольклорі. Всім відомі прикметні місця Криму, ведмідь гора Аюдаг і Гора Кішка, про які розповідають, що колись вони справді були велетенськими звірами, котрі згодом перетворились на камінь. Хортицькі схили відомі кількома скелями, що нагадують писки тварин. Одна з найпопулярніших скеля, верхня голова, характерний гранітний виступ, що асоціативно пов'язують із образом мавп'ячої голови. Існують перекази про те, що у давнину козаки карали тут злочинців і відступників, скидаючи їх на дніпровську бистерну. Відтак скеля отримала ще одну назву кара. Верхня голова розташована поблизу кількох легендарних місць зверху затопленої змійної печери, де, начебто, мешкав хортицький змій, і знизу від ймовірного місця загибелі князя Святослава у 972 році. Скільки ще таємниць приховують скелі хортиці? Про це розкаже час і наполегливість вчених дослідників? Нам залишається лише переглянути свої ставлення до кам'яних брил острова, які до цього ми оминали без особливого інтересу.